Некоторые племена Амазонии используют уникальные свистовые языки для общения на больших расстояниях через джунгли. Эти языки представляют собой вариации обычных разговорных языков, но звуки изменяются так, чтобы их можно было слышать на больших дистанциях, даже через шум леса. Свистовые языки могут передавать простые фразы и важные сообщения, такие как предупреждения о диких животных или погодных изменениях. Этот метод общения помогает людям поддерживать связь, несмотря на сложные условия тропического леса.